Володя, от всей души поздравляю тебя с твоим днем рождения. 60 лет — это немалый срок, но впереди у тебя новый план мечты, которые обязательно должны сбыться. И пусть достижение новых рубежей принесет тебе только удовольствие и счастье. Дети и внуки доставят радость жизни, а любимая жена будет всегда рядом. Я хочу, чтобы ты всегда был таким же непосредственным, каким мы тебя все любим и знаем. Этот фильм для тебя. С днем рождения, братишка. Привет, Володя! С юбилеем тебя поздравляем! Желаем тебе
счастья, всего-всего хорошего, настроения, улыбок. Мы пироги для тебя сегодня напекла. Поздравляю. Мама пирогов напекла, батька самогонки нагнал. Володя, с юбилеем тебя, здоровья, счастья тебе на долгие годы. Чтобы Леночка тебя любила, не обижала. Конечно. Чтобы дети тебя, это самое, любили, приходили, проведывали всегда. Внуки, правнуки, чтобы жил ты долго-долго и счастливо. Чтобы рыбалка удавалась, чтобы все всегда сбывалось, чтобы было в доме счастье, чтобы не было ненастья. Ну скажи, поздравляю. Володя, поздравляем с юбилеем. Вот. Ну, и как всегда, Горько, Лена, Володя, 60 лет все-таки это немало. Поздравляем! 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 Ура! Любим, любим! Шампанское налито всем. Цветы, подарки, гости и бесконечный тосты. С днем рождения, тысячи пожеланий. С днем рождения, счастья, в любви признаний. С днем рождения, бодрого настроения. С днем рождения, с днем рождения. Днем рождения, денег, мешок, придачи. Днем рождения.